Где все люди? Где туристы? Что, сезон все? Закончен? Ну, конечно же, сезон в полном разгаре, как вы видите. Это не местные, Константин, Аделина. И сегодня мы с вами расскажем про то, как проходит бархатный сезон в Батуми. Мы расскажем вам про погоду в Батуми, температуру воздуха, температуру воды. Расскажем, чем можно заняться в Батуми в сентябре. Сейчас сентябрь, самое начало бархатного сезона. Какие сейчас сезонные фрукты и овощи, а их в Батуми очень и очень много. Какие сейчас цены на жилье и многое другое. В общем, будет выпуск очень интересный, поэтому ставьте лайк и смотрите видео до конца, потому что здесь будет много полезной информации, особенно для тех, кто еще не был в Батуми. А еще для тех, кто хотел бы здесь остаться подольше. Ну или насовсем. Давайте разберемся, что такое бархатный сезон. Ну, от слова бархат, наверное, это что-то теплое такое. На самом деле сезон, который идет за жгучим, таким самым активным. То есть температура воздуха чуть поменьше, покомфортнее для многих людей. Температура воды еще стоит хорошая, то есть можно купаться, можно загорать, уже нет сильного ультрафиолета. То есть сезон для многих людей, которые не любят дикую жару. Но в Батуми немножко по-другому. Вот сейчас сентябрь. Я вам скажу так, что температура воздуха такая же. 25, 26, 27 градусов. Ежедневно абсолютно одинаковая температура. Ночью тоже очень тепло. 24-25 градусов. То есть разница между дневной и ночной небольшая. Влажности чуть-чуть поменьше, да, в этом плане чуть полегче людям, которые не любят большую влажность. Температура воды, температура Черного моря 26 градусов сейчас, это прям прекрасно, и она будет держаться прямо до конца сентября. Так что бархатный сезон, я бы сказал, здесь, наверное, уже будет в октябре, когда будет чуть-чуть попрохладней. Что касаемо осадков, конечно, в сентябре их немного больше, нежели в августе или в июле. Хотя тоже вопрос спорный, потому что Батуми находится среди гор, и погода здесь весьма непредсказуемая. Например, вот за начало сентября уже был один дождливый день. Как будет дальше, предстоящая неделя или даже 10 дней ожидаются солнечными, ясными и жаркими. Вообще от года в год погода, конечно, может разниться. В прошлом году, например, тоже было теплое, окончание лета, начало осени. Позапрошлом очень холодное. То есть не знаем, как будет, но вот сейчас мы уверены, что дождей будет мало до конца сентября, возможно, они будут в октябре, а возможно и октябрь будет сухой, поэтому кто еще думает приехать ли сюда, приезжайте, очень комфортная погода. Вы знаете, я вот сейчас идем мы гуляем по набережной и понимаю, что это не бархатный сезон, это обычный сезон, то есть полноценный. Люди гуляют, загорают, купаются. И смотрю афиши, мероприятия на каждом углу, и их меньше не становится. То есть это полноценный сезон, как будто бы сейчас август. А сейчас, напоминаю, сентябрь. Я так понимаю, что весь сентябрь еще будет, весь такой живой. Посмотрим. Ну, людей, как мы видим, на пляже меньше не становится, разве что совсем немного стало меньше детей, потому что начался школьный учебный Новый год. А в Грузии учебный год начинается чуть-чуть позже, середина сентября, поэтому здесь мы еще можем встретить местных жителей. Как уже сказал ранее Константин, температура воды еще держится стабильно высокой. Это 26-25 градусов. Здесь особенность такая в Батуми, что ночи здесь не холодные. Вообще разница между дневной и ночной температурой, она очень небольшая, буквально 2-3 градуса. Как вы видите, еще вполне можно загорать. Солнце жгучее, загар ложится так же быстро, как и в летние месяцы. Людей очень много, и белых я среди них откровенно не вижу. Поэтому все загорают, и вы тоже приезжайте.
А самые внимательные заметили, что именно на этом пляже я уже был и снимал про него в самый разгар сезона. Кому интересно, вы можете даже сравнить, сколько сейчас людей и сколько было тогда, примерно 1,5 месяца назад. Вот здесь будет ссылочка. Ну и по поводу того, где можно пожить в Батуми в бархатный сезон. Здесь все то же самое. Можно в отелях, можно в апартаментах. Цены пока не падают, но я думаю, к октябрю процентов на 10 уже будет снижаться. Ну и дальше и больше. То есть здесь сезонность все-таки есть. Примеры цен на апартаменты или на отели мы вам подскажем вот здесь. Вот раз, два. А что, если можно было бы остаться тут, в Батуми, чуть дольше, или даже купить жилье в перспективе? Представьте себе место, где городской комфорт сочетается с уединением. Это Grand Life, первый элитный семейный клубный дом в сердце Батуми, где все создано для тех, кто ценит высокий уровень жизни. Это не просто дом, а место, где можно чувствовать себя на курорте круглый год. Комплекс находится в тихом районе, в 2 шагах от всего самого интересного – пляжа, ресторанов и парков. И что мне особенно понравилось, в жилом комплексе будет даже зимний сад и коворкинг на крыше. Идеально, если работаешь удаленно. Вы можете себе представить, что круглый год живете в 5-звездочном отеле, где все продумано до мелочей. Высокий уровень сервиса и обслуживания делает проживание максимально комфортным. Но это еще не все. Владельцы квартир становятся участниками международной программы обмена отдыхом, которая позволяет отдыхать в отелях по всему миру с большими скидками, а в некоторых даже бесплатно. Кроме того, сам комплекс создан для спокойного отдыха. Закрытая территория, зоны для спорта, спа, можно расслабиться в бассейне. А для самых маленьких жителей там будет детская площадка и безопасная зона без машин. Многие задаются вопросом, что выбрать – апарт-отель или собственную квартиру в жилом комплексе. Давайте рассмотрим преимущества Grand Life по сравнению с апарт-отелями. Первое – это приватность и пространство. Апарт-отели часто предлагают ограниченные по площади номера, где каждый уголок служит нескольким целям. В Grand Life же у вас есть просторная квартира с собственной террасой. Здесь вы создаете свое пространство, где никто не нарушит ваш покой. Второе – закрытая территория и ощущение дома. Апарт-отели, как правило, ориентированы на временных жильцов и не всегда предлагают полноценные зоны отдыха. В Grand Life вы живете в закрытом клубном доме с собственной охраняемой территорией, где можно спокойно гулять с семьей, не думая о безопасности и лишних гостях. Кстати, если планируете вложиться в недвижимость, этот комплекс – отличная инвестиция. По-настоящему элитная недвижимость всегда в дефиците и быстро растет в цене. Grand Life может стать не только отличным местом для жизни, но и выгодным вложением. Проект еще строится, так что это отличный шанс попасть в число первых владельцев. Подробности оставим по ссылке. А также в бархатный сезон можно не только загорать и купаться. Здесь по-прежнему активная жизнь продолжается. Проходит большое количество фестивалей, концертов, приезжает очень много артистов, стендап-шоу. Проводятся всевозможные фестивали на открытом воздухе. Например, любите ли вы бегать? А может быть, вы любите выпить грузинского вина? Не надо выбирать, потому что проходят такие фестивали, как винный забег в Батумском ботаническом саду. Также проходит римский фестиваль в древней крепости Гоньо, международный фестиваль артхаусного кино и многое-многое другое. Все это вы можете посмотреть и в сентябре, и в октябре в Батуми. Всегда можете забить в интернете афиши мероприятий, и вы найдете то, что вам понравится. Поэтому скучать вы здесь точно не будете.
В сентябре в Грузии также очень вкусно. Созревает большое количество бахчевых культур, яблоки, груши, сливы, поздние сорта персиков. Ну а в октябре нас ждет хурма, фейхоа, уже начинают созревать мандарины. Поэтому вы точно не пройдете мимо вот таких вот больших развалов с фруктами и овощами, которые просто по всему городу. Это был выпуск про бархатный сезон в Батуми, хотя я не согласен с этим выражением. Здесь еще нет бархатного сезона, он будет чуть попозже, а пока вы полноценно можете насладиться всеми прелестями этого города на берегу Черного моря. Поэтому, если кто-то думает, что сентябрь это уже все, холодно на улице, дожди, холодное море, это совсем не так. Сентябрь, мне кажется, это 34 августа, 35 августа, 36 августа и так далее. Погода стоит прекрасная, море теплое, люди загорают, наслаждаются фруктами, свежими овощами. Ну и в целом сезон-то продолжается. Поэтому поставьте лайк, если вам понравилось. Подпишитесь, если вы не подписаны. У нас будет много интересной информации про Батуми.